Здравствуйте, друзья мои. Вот 2 мая уже 2023 года мы почтили память одесситов Одессы, над которыми учинили расправу. Вот 2 мая 2014 года беснующиеся бандеровцы. Мне, как одесситу, это, конечно, очень-очень больно об этом вспоминать. Но забывать об этом нельзя. Вот выпустили нас ненадолго в Александровский сад к стеле Одессы. Особых речей не говорили. Вот хочу сказать сейчас. Дело в том, что вот эта вот расправа 2 мая 2014 года в Одессе, когда она произошла почти 70 лет и буквально 2 недели спустя после освобождения Одессы от румынских и немецких захватчиков, 10 апреля 1944 года. Одесса вообще связана с Донбассом, вот так вот мистически, в 1941 году. Именно новое вот пополнение, маршевое буквально из одесских шахтеров, было брошено в атаку в Чебанке. Это был конец августа 1941 года, когда надо было спасать 412-ю батарею. Пошли они в бой, оружия не хватало, винтовок. Бросили в бой донецких шахтеров с саперными лопатками и гранатами. Отбили они батарею. Сколько их там полегло из этих 250? Большинство. Вот с тех пор мы связаны. А 2 мая 2014 года, 70 лет спустя, часть одесситов, те, кто был против вот этой вот бандеровской нечисти, кто был против разрыва с большой Россией, они вышли с протестами после того Майдана. Ведь протестовали они мирно. Оружие-то было, но его увезли, не дали оружие. Тогда протест ушел в мирную форму. Одесситы требовали, вот те, кто выходил на Куликово поле, равноправия русского, великорусского языка с мовой, проведение референдума о том, что Украина должна быть федеративной, там должна бы реализоваться особый субъект федерации, Новороссия, вот из 4 южных областей. Я же сам одессит, и мой университет до 1917 года назывался, 1917 года, Новороссийским. Не то, что он был Новороссийским, а что он был университетом Новороссии. Но вы помните, чем все кончилось, как показательно Одессу казнили, вот таких вот сторонников русского державного единства. Для меня ведь украинцы, малороссы и великороссы – это один народ. И мы об этом не должны забывать. С тех пор, вот тогда, 2 мая 2014 года, это многих, вот эта страшная садистская расправа, организаторы, которые до сих пор не наказаны, а некоторые выходят еще с шашлыками на Куликово поле в Одессе, как Ганн. А на многих вот эта трагедия подтолкнула того, чтобы уехать на фронт добровольцем. И вот сейчас, после 24 февраля 2022 года, вы знаете, что случилось. Я не хочу повторять то, что говорю у себя в блоге, в Телеграме или на Рой ТВ. Вот сейчас мы должны потребовать от нашей власти победы. Потребовать, потому что, видите, делается, все происходит так, как будто говорит, что победа там наверху никому не нужна. А мы должны победить. Вот как израильтяне наказать тех самых садистов и убийц. А если же у них не хватает кадров, то этими кадрами можем стать мы. Люди, как говорится, неравнодушные, для которых смысл жизни не пилить, не откатывать, поднимать свою страну. Ну что ж, будем работать на это, друзья мои. Ну а, пользуясь случаем, сообщаю, что вот ребята, волонтеры, вот, позвали меня с собой, и вот с 4 по 11 мая буду я в Донбассе, так сказать. Ну вот, собственно говоря, хочу посмотреть собственными глазами, что происходит, и привести репортажи оттуда. Связи там не будет, ну, надеюсь, все будет нормально, и вы увидите плоды моей работы. До следующих встреч, дорогие друзья.